Tesla ready. Let's rise. 550 horsepower. These cars, 2005 spec A1 Grand Prix cars, but much, much faster now with newer tyres, of course, and much faster than Formula 2 around here. So off we go. Migues leading the field from... Oh, we've got a big accident on the start line already. A massive shunt. Oh, we got a number of cars taken out. I just saw in the... As they came out there, Piscopo was collected there. Coletti, Grubmuller, Reed, Onidi, and Felipe. All those guys. We've got a red flag. Red flag must be coming out. Yes, there it is, waving in the background. An enormous start line shunt. Oh, my goodness. That was absolutely huge. And they're already... Marshall's running out there to sort out the problem. This is the worst nightmare. Shunts at the start of Imola. How many times have we seen that? A lot of very, very badly damaged cars. And none of those cars we're looking at the moment are obviously going to make the restart. And we can have another look at the crash, which brought an early end to the race for Eduardo Piscopo, Stefano Coletti, Walter Grubmuller, Johnny Reed, Fabio Anidi, and Luca Felipe. Ziel sein, oder? Ja. Ja. Hey. Aber nicht viel mit Bremsen, ne? Und die Auslaufzone ist hier großzügig bemessen, aber ich würde gerne die Entstehung nochmal sehen. An old Formula 3000 race, doesn't it? Well, there's the battle for the lead going into 6 and 7. Contact between the two protagonists. And that was a really 50-50 incident that could just about have squeezed through without contact, but nothing intentional there, I'm afraid. Crestani having a lunge for the lead, as you would expect him, as you would hope him to do. And behind Gonzalez, as they came down towards the end of the lap, first of those white cars, who was still the... ...és önmaga közé, Verhaugnak pedig figyelnie kell Quaife Hobbsra. Így van, Quaife, azt láttuk, hogy használt gumikkal indul, lágy gumikkal, tehát mindenképpen a harmadik, negyedik körben ki fog állni. Picikét kiengedtek Verin ebbe a betonozott bukótérbe az autóját, de visszahúzta mögötte De Jong. Hoppá, Sirotki lecsúszik a pályáról, de visszajön az első helyre. Picit azért még gondok vannak a koncentrációval. Varhaug az új betonozott aszfalton megpróbálja körbeautózni, Sirotki... Jöjjön, és Varhaug kicsúsznak, de vissza fognak jönni, vissza fognak jönni. A mázlista Quaife-hoz. A nevető harmadik, a nevető harmadik. De Jong már is szempüles, és erőből megpróbálja ellen. Most már lehet használni ugye a Power Boost gombot. És Gary mellett Daniel De Jong egy kifékez rövidebbet. Egy sima előzés mutat be a célegyenes végén. És Вархаук visszacsúszik. Пульнул на второй, но что сотворил Антонио Пиццони? Тут же ошибается, по-моему, Максим Снегирев. И вот это вот новообразование, это эска, которая будет сдерживать пилотов, была одна 12 проблемы. Проблемы у ветерана Чиприани. Джузеппе Чиприани, 46-летний ресторатор, похоже, заканчивает выступление. Буксуют колеса в гравии, задние и передние уперлись в ограждение. И вообще трасса в Куритибе — это такой большой растянутый плоский треугольник. Ну, внутри накручена секция из петель. Если кто-то представляет конфигурацию старой трассы Валлелунга близ Рима, вот что-то очень похожее. Там тоже сначала был овал, и в него вписали такую... ну, такой язык затяжной. Нет, это была ошибка. Серджио Кампана просто ошибся. Ошибся, вылетел с трассы и разбил свою машину. Это было, конечно, в борьбе с драконы, но без контакта с пилотом команды Virtuosi UK. Просто Кампана... Драматичнейшая разведка. Еще раз смотрим. Шины истерты, жесткий удар, поломанная подвеска. И Крис Ван дер Дрифт теперь уже готовится подняться, может быть, на вторую позицию. А Эдриан Квейфхоп заставляет искать какие-то поводы, чтобы порадоваться за Макса Снегирева. Он здорово стартовал, но потом стал просто жертвой. На самом деле там не столько дракона был виноват, сколько был виноват, похоже, Джузеппе Чиприани. Или, может быть, даже Джанкарло Серинелли. Но так или иначе, кто-то подтолкнул драконы, а тот отлетел в машину Макса Снегирева. Ну, а Пиццония — непростительная ошибка. Да, трасса грязная, да, сцепления нет, но это знали все. Гонка долгая. И вот такие ошибки профессионалы уровня Формулы-1, каким является в наших глазах Антонио Пиццони, допускать не должны. Довольно жесткий был удар. Ну а Квейф Хоббс просто стал невинной жертвой. По-прежнему на трассе нарушен баланс после вот того стартового происшествия. И в том же самом месте второй круг подряд вылетает с трассы Джузеппе Чиприани. Еще даже дальше, чем в первый раз. И теперь уже... Такое ощущение, что
Слишком все остальные до финиша не добрались. Пиппа Ман проехал лучший для себя круг, последний круг этой гонки. И что это, Лароса? Вот так он доехал, ничего себе! Но он финишировал. Мне даже нечего сказать. Понятно, что последняя гонка сезона, конечно. Это напоминает мне Витторио Брамбилу, по-моему, в 71-м году, что ли? В 75-м, по-моему, в 75-м, да, в Австрии. На Остерхайстринг, на оранжевом марч. Там финишировал, а тут уже расколотился. И разбил машину. Ну, что сказать. Вот такой Лароса. Микеле Лароса, босс команды MLR 71. Это первый поворот. Потрясающе. Ну надо ж, так, закрутило от радости, наверное. И в самый краешек бетонного ограждения. Я думаю, что эту машину команда обратно не повезет в Европу. Да, ставить здесь фанатам. Правда, местным коллективам. Он у него этот кёрбен элеркезет. А бокс киаллаши хуллам. Идея. Снегирев, а киаллашт követően megküzdött a hideg gumikkal. Ricci pedig időt veszített a kiállásnál. Várhaug box kiállása viszont tökéletes volt. Később egyébként Ricci össze is akadt kampányával, aminek nem lett jó vége. Kampánya negyedik helyre csúszott vissza. Ricci pedig kiállni kényszerült. Kampánya később egyébként egy másik balesetbe is belekerült, amikor a 12. körnél kapcsolódunk be az eseményekbe. Kampánya és Larosa balesetét követően Sirotkin, Van der Drift és Kunja volt ekkor a sorrend, Varhaug volt a negyedik, Sirotkin, Van der Drift és Kunja viszont még ekkor nem járt a boxban. Közben Kampánya balesetét mutatjuk meg, a hatodik helyért harcolt az első futam győztese, amikor... Вылетел вариант Аскари, насколько же быстрые эти машины. Там почти 600 лошадиных сил, была модернизирована аэродинамика. Для этого позвали очень известного эксперта. Энрике Скалаброни, который работал с вами в Вильямсе, в Феррари, Формула 1. Вот такая тройная борьба у нас здесь на входе в первый поворот. Но пилот MP Motorsport Рикардо Агасти удерживается в лидерах. Дальше Серджио Кампана. Третья позиция у Витторио Гирелли, известный нам по гонкам. На серии Гран-при 3 итальянец Витторио Гирелли из команды Супернова. Витторио Гирелли также известен тем, что у него есть старший брат и тем, что у него очень надежные финансовые тылы. Так, смотрите. На третьей позиции это уже не Витторио Гирелли, это уже Сато. Машина, между прочим, посмотрите на эту машину. Машину японского гонщика Кимия Сато. И вы сразу поймете, чья эта машина пришла. Stops continue. Francesco Giacconi comes in. And I would think that you be the judge. I'm afraid from my mind that's one of the most ridiculous random moves I've ever seen on this circuit. Кимия Сато в Монцу не приехал. Такое бывает, но крайне редко, чтобы лидер общего зачета чемпионата не приезжал на очередной этап. Но именно так случилось с Кимией Сато. И ладно бы он гонялся, скажем, в серии Гран-при 2, но еще ничего. Но нет, к сожалению, Кимия Сато просто не приехал. Мы видели, что, к сожалению, новичок, вот тот самый сенсационный Кристоф фон Грюнинген, вот его машина под номером 8, оказывается в гравии, потому что был контакт с Шинемичими, знаете, уже на 9-й позиции, то есть, ага, вот и понятно почему. Это Лорис Спинелли окончательно выбивает из гонки, похоже, Кристофа ван Грюнингена. Спинелли на входе в...
Ну, а здесь что у нас? Похоже, фон Грюнинген, атакуя синюю мечами, понятно, что он, в общем, не в лучшем психологическом состоянии, проезжает буквально. Похоже, для венгерского гонщика все потеряно в этой борьбе. Чуть широковато в первом Лесма. Тут, как тут проехал еще... Kimi Asato, and it looks like Kevin Giovesi has gone through as well to try and get round the outside of Tomas Balkis into the first corner. There's contact. Who's that that's gone around? Oh dear, that's the 88 of Cheruti. Cheruti. Здесь у нас Сальваторе Деплана. Произошло это в последнем повороте, но мы видим, что здесь ошибка самого пилота. Никто не мешал ветерану, 39-летнему итальянскому пилоту. По большому счету, джентльмен-драйверу. Дебютировал он в серьезных соревнованиях в начале 2000-х, выступал в европейском туринге, ну и затем начал пробовать свои силы в формульных соревнованиях. Причем любопытно, что в нынешнем... Tonio Pizzonia, former Formula One driver. He's raced in IndyCars, GP2, Formula 3000. Oh, and Cecotto drops the tire onto the damp grass, loops the car around, but keeps the engine alive. Just...